Чем запомнился год уходящий? Конечно, у каждого свои воспоминания, связанные с 2017-м. Но самые яркие события в жизни республики останутся в памяти у всех. Без всякого сомнения, самое главное событие года – это 25-летие Ингушетии. Также визит почетных гостей в республику. Встречи главы государства Владимира Путина и Юнусбека Евкурова. Открытие различных объектов промышленности, образования, здравоохранения и многих других. О них и расскажет моя коллега Светлана Томова. Одним из самых ярких событий уходящего 2017 года стало празднование 25-летия образования Республики Ингушетия. Регион отметил юбилейную дату ярко и масштабно. Этот праздник запомнится многим. Для участия в праздничных мероприятиях было приглашено более 800 человек. Вместе с ингушским народом это событие разделили губернаторы, депутаты Госдумы и сенаторы, руководители федеральных министерств и ведомств, федеральные инспекторы. 25 лет совсем немного, но за это время регион сумел добиться хороших показателей в социальном и экономическом плане. Ингушетия занимает лидирующие позиции по реализации различных целевых программ. Не раз сказано, впереди еще большие победы, и к реализации всех намеченных планов и идей народ и власть должны подходить с желанием и патриотизмом. Жители Ингушетии с праздником поздравляют и первые лица страны. Приветственный адрес от президента Владимира Путина, председателя правительства Дмитрия Медведева и председателя Совета Федерации зачитывает Олег Белавинцев и Лев Кузнецов. Поздравляю вас со знаменательной датой, 25-й годовщиной образования Ингушетии. Около 2,5 столетий судьба Ингушетии тесными, нерушимыми узами связана с Россией. Многие поколения ваших предков вместе с другими народами писали яркие строки в историю Отечества, созидали его могущество, защищали от врага. Желаю вам новых достижений, мира и всего наилучшего. С праздником, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Уже четверть века Ингушетия развивается как самостоятельный регион в дружной семье братских народов нашей многонациональной страны. За этот небольшой по историческим меркам отрезок времени здесь произошли заметные изменения в экономике, успешно реализуется немало инвестиционных проектов в промышленности, аграрно-промышленном комплексе, строительном комплексе. Возводятся новые школы, детские сады, поликлиники, дома культуры, благоустроенное жилье. Растет и преображается столица республики, город Магаз. Уверен, что вы и впредь будете делать все необходимое на благо Ингушетии и всей России. Желаю вам крепкого здоровья, процветания и всего самого доброго. Дмитрий Анатольевич Медведев. Не менее яркое событие – это визит послов из 14 арабских стран. Гости прибыли в Ингушетию с целью ознакомления с инвестиционным потенциалом региона и возможностями вкладывать инвестиции в реальный сектор экономики российского субъекта. В рамках визита гости посетили крупнейший на Северном Кавказе агрокомбинат «Сад-гигант Ингушетия». Также послы осмотрели и строящийся магазин по продаже строительных и отделочных материалов «Строймаркет», который расширяет производственные площади. В районе Абигу завершается строительство объекта. Мы сейчас знакомимся со всеми предприятиями, которые в республике. И нам это очень нравится. Нам нравится, что постоянно развивается Республика Ингушетия. Надеемся, что увидим другие предприятия, которые в республике. Власти Ингушетии намерены к 2020 году завершить реализацию 3 крупных инвестиционных объектов, благодаря которым удастся создать около 2000 постоянных рабочих мест. Мы хотим экспортировать свои товары. Мы сейчас вышли на тот уровень, когда можем экспортировать не там тысячами, а десятками тысяч тонн продукции различных направлений. Потому что не только сельхозпродукции, но и других видов промышленного производства. Поэтому мы сегодня нашим гостям показываем ряд вот этих направлений и в первую очередь хотим добиться того, чтобы мы могли бы выйти на рынки арабских государств. И второе, конечно, параллельно, это, конечно, привлечение инвесторов Саудовской Аравии.
В апреле 2017-го в Ингушетии официально запущен завод по производству алюминиевых радиаторов в Карабулаке. Он строился при поддержке Фонда развития промышленности. Это производство уникально в своем роде, и поэтому смело можно говорить о дальнейшей рентабельности. В торжественной церемонии запуска завода вместе с главой республики принимают участие полпред президента России в СКФО Олег Белавинцев и министр промышленности России Денис Мантуров. Оно и неудивительно, ведь речь здесь идет об импортозамещении не только в масштабах одного региона, но и страны в целом. Гости отметили, что предприятие должно быть конкурентоспособным и при этом покрывать потребности не только республики, но и других регионов России. Это первый проект в СКФО, который был профинансирован за счет предоставления льготного займа со стороны Фонда развития промышленности. Мы рассчитываем то, что качественная современная продукция, которая будет выходить с предприятия этого завода, будет востребована на строительных площадках, на девелоперских проектах в нашей стране. Создав вот такое промышленное предприятие, закрываем целое направление по импортозамещению на 25%, так, да, повышается. Поэтому это здорово, и здорово, что все это происходит у нас в Северо-Кавказском федеральном округе. И появляются рабочие места, и стабильная заработная плата, и реальная перспектива развития региона. Я прошу вас всех, руководство этого предприятия и особенно работников, отнеситесь душой к своей работе, к своей профессии, учитесь, нарабатывайте, делайте все, чтобы именно продукция этого завода, этого предприятия гремела далеко за пределами именно своим качеством и своей конкурентоспособностью. Сметная стоимость проекта более 800 миллионов, производительность чуть больше 3 миллионов секций в год. Алюминиевые радиаторы будут производиться с учетом итальянского опыта, поэтому и техника вся европейского производства. Региону есть что представить в сфере промышленности, и нынешняя программа ФЦП, которая реализуется в республике, рассчитана именно на развитие этого направления. Если объем валовой продукции соотнести с импортируемыми секциями из Европы, ну, в частности из Италии, 18 миллионов, то мы можем занять примерно 1/6 часть рынка по импортозамещению. Также в апреле прошло еще одно долгожданное открытие. В Али-Юрте заработала швейная фабрика «Ингушетия». Около 2000 квадратных метров общей застройки, половина из которой производственные помещения. Швейная фабрика в промышленной зоне Али-Юрта станет самым большим промышленным объектом не только сельского поселения, но и всей республики. Здесь одновременно смогут работать более 500 человек, а если запустить производство в 2 смены, число рабочих увеличится вдвое. Фабрика будет специализироваться на одежде для покупателей разных возрастов. Кроме того, здесь будут шить по госзаказу спецодежду для военных. Мы рассчитываем, что объемы продукции, которые будут производиться на этом предприятии, с каждым годом будут увеличиваться. Появление у нас таких современных, суперсовременных предприятий, когда подъезжали сюда, это свидетельство отношения, во-первых, федерального центра, во-вторых, вашего руководителя Юзбека Маркевича к своей республике, к федеральному центру, к Северо-Кавказскому федеральному округу. Ну а в мае с рабочим визитом в Ингушетию прибыла Ольга Голодец, заместитель председателя правительства России. В рамках поездки вице-премьер ознакомилась с работой ряда социально значимых объектов. Особое внимание было уделено сфере здравоохранения и образования. Программа началась с торжественного открытия 6-й Насыркорской школы, рассчитанной на 704 места, благодаря чему сразу в 3 общеобразовательных учреждениях республики ликвидирован двухсменный режим обучения. Все правительство России, все правительство вашей республики заботится о том, чтобы у вас были хорошие условия для вашей учебы. Сейчас я надеюсь, что вы мне покажете вашу новую школу. И я надеюсь, что действительно в этой новой школе никаких двоек не будет. Вы будете учиться только на 5-ки и 4-ки. То, что мы сделали за последние буквально 4 года, такой серьезный прорыв в ликвидации трехсменки и двухсменки, и ликвидации очередей дошкольных учреждений,
В этом огромная заслуга и главная заслуга Ольги Юрьевны Голодец. Она лично, как вице-премьер, курирует это направление. Она лично собирает нас и настаивает на том, чтобы мы во всех проектах участвовали. И, конечно, лично контролирует, что мы эти задачи выполняли. Также одним из главных событий уходящего года стала встреча Владимира Путина с Юнусбеком Евкуровым, которая состоялась 8 ноября. Глава региона доложил, что завершаются две жилищные программы – переселение из оползневой зоны и обеспечение жильем вынужденных переселенцев из Чеченской Республики. При вашей поддержке, спасибо большое, мы завершаем в этом году две эти программы. До конца этого месяца мы переселяем почти 800 семей, это более 8 тысяч человек. И до конца декабря переселяем уже оползневую зону, почти там 7,5-8 тысяч человек. По индексу промышленного производства прогнозируем где-то 109 рост. Мы открыли завод радиаторный, швейное производство, завод полимерных труб уже работает. И по индексу сельхозпроизводства мы где-то прогнозируем рост где-то 107-108%. Мы договорились с саудовскими инвесторами, в том числе по реализации, по экспорту наших сельхозпродукций уже. А что мы уже сегодня можем до 20 тысяч тонн яблок по году. Там поставили 48 тонн. Я думаю, что где-то по году мы можем 10-15 тысяч тонн выше тоже поставлять. К главному событию года можно отнести и 5-й медиафорум СМИ Северного Кавказа. В нем приняло участие свыше 600 журналистов, представляющих различные региональные средства массовой информации. В этом году форум впервые поменял место дислокации. Особую роль организаторы уделяют теме взаимодействия средств массовой информации с представителями властных структур. Именно поэтому из года в год форум посещают руководители аппарата полномочного представителя России в СКФО, представители региональных министерств, а также гости из Москвы. Как правило, форум начинает свою работу с пленарного заседания. Глава республики поприветствовал всех присутствующих и отметил, какая важная роль отводится форуму. Форум, он создавался, одной из главных задач имел такую вещь, как в хорошем смысле представить наши регионы Северокавказские. И я думаю, что это все удалось, в том числе и на первом, и на втором, и на третьем, и на четвертом, а сегодня на пятом тем более. И когда мы с этого года форум начинает идти по регионам, он будет больше эффекта иметь, чем это было до сих пор. В последнее время, по мнению участников, наблюдается положительная динамика в этой области. Если раньше власти на Северном Кавказе были закрыты для СМИ, то сегодня эта ситуация заметно изменилась. Ключевая задача власти – быть открытым, понятной. И, с другой стороны, опираясь на ту информацию, которая есть в СМИ, но объективную тоже, адекватно реагировать. Поэтому я считаю, что мы обречены быть вместе. И мы уже не первая и четвертая власть, да, а мы те, кто формирует общество. И должны понимать свою ответственность каждый в разрезе тех компетенций, которые каждый выполняет. В начале декабря в микрорайоне Юбилейный в Назране открыли 4 многоквартирных дома для вынужденных переселенцев из Чеченской Республики, пожелавших остаться в Ингушетии. В общей сложности, благодаря реализации ФЦП, новое жилье обрели 800 семей. Праздник открытия вместе с жильцами разделяет глава региона, а также зам руководителя федерального Минстроя Юрий Гордеев. Радостно видеть, что данная программа дошла до своего логического завершения. Где-то, может быть, не все объекты, которые были запланированы, построены. Не на все нашлись средства, я имею в виду. Но все равно это очень радостное событие, что возможно обеспечить такую большую потребность и решить такие большие задачи. Также в декабре в Ингушетию с рабочим визитом прибыл министр сельского хозяйства России Александр Ткачев. Вместе с главой региона первым делом они открыли оптово-распределительный центр для хранения фруктов на предприятии «Сад-гигант Ингушетия». Это самый крупный в СКФО новый оптово-распределительный центр для хранения 60 тысяч тонн плодов. Глава Минсельхоза России отмечает, строительство такого объекта – новый механизм поддержки садоводства. Важно не только вырастить и собрать, но еще и сохранить и реализовать. По словам министра, ежегодный рост урожая сада повлияет на развитие АПК не только нашего региона, но и в целом всего СКФО. Я прекрасно отдаю себе отчет, насколько потребовалось и сил, и стараний, и финансовых средств, и воли, и непосредственно инвестора, и
непосредственно руководство республики и всех тех, кто трудился своими руками, создавал это чудо. Это будет во многом украшением вашей республики, это будет украшением нашей страны. Сегодня это один из самых совершенных проектов. Он создает не только рабочие места. Самое главное, этот проект показывает, что мы и во всех отношениях, как в производстве товарного яблока, так и саженцев, так и в хранении, так и в переработке и в других вещах мы показываем, что в нашей стране могут производить лучше, чем в Европе, и наша страна в состоянии конкурировать с любыми производителями мира в этом направлении. В декабре 2017-го в Назране в рамках федеральной целевой программы открыли новое образовательное учреждение на 704 места. На торжественной церемонии открытия побывали заместитель председателя правительства России Александр Хлопонин и глава региона Юнусбек Евкуров. Строительство объекта было просто необходимым. Президент России поставил задачу полностью перейти на односменный режим обучения. И с поставленной целью Ингушетия справляется, отметил Александр Хлопонин. Это храм науки, который даст возможность вам получить самое современное образование. Более того, я думаю, что каждый из вас, когда вырастет и выйдет из стен этой школы, будет вспоминать этот день, как вы первопроходцы в этой школе. Я очень хочу, чтобы и вся страна гордилась выпускниками этой школы. В рамках федеральной целевой программы в Ингушетии в этом году открыты 9 школ. Глава региона поблагодарил федеральный центр за поддержку республики в решении проблем в сфере образования. Такими были яркие события 2017 года. Светлана Томова, Новости 24.